Пиздец, это беспилотник. Сбили, бабахнуло в 2 раза, взорвалось, падает. Ты посмотри, падает. Блядь. Где, блядь, бабахнет? Куда упал? Вон тут куски летят. Где-то, блядь, упал. Хуя дым пошел какой. А там вон куски летят еще. Смотри, какой клуб. Поднимается. Пиздец. Меня аж трясет. Охуеть. Где это? Блядь, не видать нихуя. Вон. Около фермы. Горим. Не пойму, у фермы нет